Доброго щасливого ранку зичимо усім, хто дивиться ранок на Алтаві, телеканал Алтава. Нагадуємо, що сьогодні п'ятниця 13-те і для листопада нас це... Все -таки. Да, листопада, все-таки. Давай тут підкреслим. Листопада. листопада. Все, не зважай, що ти 13, 13-ній, в 13-ній, яка різниця? П'ятниця 13-го 13 сьогодні щаслива, адже у нашій атмосфері уже... Так, yeah, у нашій студії атмосфера іранської харизми. Да, іранської східної харизми, я навіть скажу, шановні друзі. Сьогодні такий один із безпрецедентних випадків, коли ну, в принципі, у нас у студії таке буває. Буде відбуватися знайомство з саме іранськими музикантами, які вже стали полтавцями, напівукраїнцями. Іранські полтавці. іранські полтавці, Давайте їх покажемо. Шановні друзі, да. вітаємо у нашій студії. Ми з Солтані. Даніні да. та Амір Фахер. Да. А разом це гурт Ападана. Да. Доброго ранку. Да. Добре утра. Я перейду да, на одну з мов оон, скажімо так, да, тому що саме трішки ближче да, для Амір, гости. Українську мову обіцяли вивчити. Да, обіцяли вивчити український язик. Я розумію, язык, да? розумію. Ну, о, о, прекрасно розмовляю не можу. <розуміюся>. Та нічого. <розуміюся> Аміра, ви <розуміюся> нам да. вже подобаєтеся, ми да. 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 вас уже любимо. Все, Все нормально, Я, <розум> Амир, я вам так скажу. Некоторые украинцы хуже говорят, чем вы, по украински, между прочим. Скажите, будь ласка, для вас забубон на пятница 13 Да, вообще, есть у вас вообще такое, как бы, да, пятница, 13 счастливый, несчастливый день, как бы вот. Ну, в принципе, думаю, это везде. 13 это такой номер, что сами думаю. А Я сам родился в 13, то есть 13-й день в июне, да. Я не знаю, это хорошо или плохо. <с offense> <сесс> Нет, я, думаешь, я думаю, это для, плохо. Вас хорошо. <сесс> да. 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 для вас хорошо. И для нас <сесс> тоже. Но да. все-таки, давайте все-таки, я, я на что у нас знакомство, значит, будет. Давайте, значит, знакомиться. Итак, мы тут уже говорили, что, да, Иран, да, и приехали из Ирана. Давайте, да, расскажите, пожалуйста, как вы попали в Украину, в Полтаву, в частности. Uh, для начала uh, я хочу сказать, что мой друг uh, вот, Мехзад uh, на русском тоже очень слабо, но uh, говорит просто... Наши друзья тоже смотрят эту, mm -hmm. эту передачу, может быть, и в Иране то есть, когда. Поэтому он, если вы не возвращаетесь, мы он не будет против. на, на персидском европе. А Хорошо? вы нам перекладываете. Да, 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 да. да, мы не против абсолютно. Спасибо. Хорошо. А, э... Да, ну, Микса, тогда, да. Начнем с вас, как говорится. Окей, давай. Хотели сказать доброе утро, Полтава. И приветствую все, всех любимых украинцев. Вот. И спасибо вам, Андрей, что вы пригласили нас. И Вера, спасибо. Спасибо. Ну, а мы рассказали, что потому что все люди в Иране, они будут смотреть на эту программу. Думаю, что лучше я буду говорить по-персидски. Так, так. будет <гану> хорошо, <гану> хорошо. Я Без проблем. Итак, возвращаемся к истокам, как говорится. Да, да. Итак, снова и снова. Итак, да. Как когда приехали, да? Чем вы вообще, то есть, у нас в Полтаве занимаетесь? Вообще-то я на Украину приехал давно, уже 14 лет на Украине живу. Ну, я приехал учиться, в Штаты стоматолога. И Да, я учился в Киеве, потом Случились какие-то там, э, не скажу, что проблемы, но ну, обстоятельства такие. Э, нам пришлось приехать в Полтаву, в академию учиться, в медакадемию. Э, и параллельно там музыкой занимались, то в Иране, здесь, в Полтаве. Группа «Падана» уже существует 8 лет или больше. Мы занимались в академии mm -hmm. в Полтаве занимали первое место много раз, когда были студентами. Да, просто люди поменялись, и пришел мой друг Мерзат своими клипами, он тоже очень хороший. вот оказывается, вот успех теперь. Амир все жил нормально, все хорошо, да тут У него есть много клипов. Все. Ну давайте, Мерзаду. Жить осклалось. Если, если уже, да, Мерзаду передаем до да, слова. Итак, Мерзад, да. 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 Откуда клипы? Фу. по персидски Да, мы уже обещали по персидски Будет Амир переводить тогда уже. Клипаху из Ирана шуру Он в Иране уже начал снимать. قبلا برای هنرمندی دیگه من سازی پیانو میزدم رنش اون اگرال نا پیانینه دل رزنخ ارتیست فارغ و تأثیر کنسرواتوار تهران هستن کنسرواتوار از پوین شو تیگرانی دارم یو جی پرسیس که پنیمه حدود پنج سال پیش بود، شش سال پیش بود توسط همون دوست هنرمندی که باهاشون کار میکردن پیشنهاد شد که کار خانندگی رو هم شروع بکنیم پیت لیت نزد تی ارتیستی از کتری رابوتال رابطه های مهرزاد اون توجه سپ... نو پیل یه اون نچه های پیت <laughs> یه مطلب دیگه هم بود این که جوه ها که زمان به موسیقی جوری بود که بیشتر ترانه های شاد بود ترانه همین الان هم ترانه های هیت ترانه های رقصی هستش برای این من برای اینکه من بیشتر شروع کردم کار خوانندگی به اینکه نظر موزیکم و حسی که نسبت به موزیک ترم ایدی که نسبت به موزیک در او اون اون نچل پیت Ну, Милика. у него есть веселый, конечно. Да, есть, да, то, да, то, да, да. Свистель. А да. как Як Как воспринимали, все выделялся среди других? Да, то есть... а, -а, -а. а ну да, провокационный вопрос, я так понимаю. Да? То есть, как бы... Не, просто у нас действительно, да, ассоциации есть определенные с тем, что все-таки восточная музыка, да, там вот это что-то вот веселое, как бы заводное, вот да, действительно, вот. Да. Вы тут, решили а все-таки. Я... Да, да, все равно. То есть, да, я, я смотрел, да, фортепиано. То есть, у вас есть клипы, где вы играете да. на фортепиано. То есть я так понимаю, что и консерватория, и классическая музыка в какой-то мере повлияли на выбор да. Да, музыкального да. стиля. Серьезный мир, Я вот я вот смотрю, да, я так понимаю, что мир у нас более... <свес1> такой, не знаю, такой Веселящий какой-то элемент, скажем так. Как вот. oh. зад oh. да. Ну, а вы когда приехали в Украину? 2011. Недавно начал и приехал сюда и тут занимался. به ترتیب حدودی چهار تا موزیک ویدیو بود که چطوری کلیپ پدریاد کانال های ایرانی پخش شد از تا سال 2012 تصمیم به ضبط یک کار مشترک به زبان روسی و فارسی با هم دیگه گرفتیم 2019 سال اون ریشیل در پالتاوه زپیسات موزیکو پالوینه نا پرسیسکم پالوینه نا روسکم یک کلیپی تولید شد که هستش بعد از اون به دلیل سختی تو کار درس خوندن پزشکی یکم فعالیت ها کمتر شد فعلا بیشتر کار اجرای موزیک زنده همکاری با گروه های مختلف توی پلتا با انجام میدیم Он же учится, учеба не разрешает ему серьезно заниматься, пока не... Да, он пока играет там где выступления, концерты, пока клипами не занимается. Еще ну, вы еще нас да, да, Я просто к тому иду, что сейчас вот Мерзад, как бы, да, вот, как импресарио у Мирзата, вот серьезно, да, говорит, клейпы снимаются. а все-таки Ападана, все-таки давайте, да, говорить о группе, как у вас, да. кто за что отвечает все равно в группе? Ну, Ападана, я вам рассказывал, уже 8 лет занимается. Ну, ушли люди, ну, либо домой, либо, не знаю, расходились, как раз механизм появился, мы играем э, как там на разных инструментах. То есть mm -hmm. вдвоем можем как-то играть. У нас студия дома, домашняя, там записываем. И это а я играю на скрипке, на гитаре, он на фортепиано, на синтезаторе. То есть все, что нужно в записи, у нас есть. Поэтому пока... <глаз> а чому Ападана? Це багатоповерхові колони, в перекладі. <говоря> <говоря> е, названня Ападана. <говоря> <говоря> так, да, Ападана – şey, это исторический город в Иране. <говоря> ну, то есть, столица Ирана Ападаном. там э, Персийская империя, и <говоря> поэтому мы решили. И образом. о музыке немного все-таки, о вашей. То есть все-таки есть какие-то элементы национальные, именно, прису, именно которые ну, персидские такие в вашей музыке? То есть можно сказать, да, что это отличается музыка все-таки от турецкой, например, там, от Конечно. другой какой-то, да? Конечно. Расскажите, нет, пожалуйста, нет. подробнее вот, о вашей стилистике. А, персидская музыка очень обширная тема. Вот, э, даже можно сказать, арабская и турецкая музыка – это часть, персидской музыки то есть ага. очень обширно но почему это не распространяется пока это зависит уже я не могу сказать а она <laughs> <Вот. разумеем. laughs> мы да. уже разумеем но да, да, <laughs> строк. Да. у нас даже в каждом городе э, разные музыки разные акценты ну даже иногда э, Язык совсем другой, а музыка тоже. То есть у нас на севере очень веселая музыка, тип mm -hmm. э, на юге это более арабская музыка. Э, у меня в городе более такой, не скажу медленный, но такой душевный. Азербайджанский. Ну азербайджанский азербайджанская музыка у нас есть. Uh -huh. В курсе как, какая она? Mm -hmm. э, вот. Поэтому э, мы как музыканты усваивали все, знаем, как это играется. На Украине тоже много чего научились. Тут очень хорошая музыка. Нам очень нравится, что люди тут очень ценят музыку. Очень. Очень. Я в шоке. А вас как украинцы? Очень хорошо. Я когда учился в академии, знали, что музыкант, уважали меня очень везде. Поэтому я благодарен.

да. творчество это тоже да. очень надо я мы и мерзат когда учились вроде мы тоже параллельно музыкой занимались и учились поэтому привыкли То -то работаем музыкой занимаемся не тяжело думаю <с -то> все-таки 14 лет уже в Украине а вы а, все-таки ездите на родину или нет ездим не часто летом раньше же учились Невозможно было ехать. А сейчас уже как-то более свободно, когда понадобится, ездим. То звездка поддерживаете? Да. Лидированные мы... Не, ну я просто... Да, все равно, как бы, да, вы приехали в чужую страну за тысячи километров. Ну, все равно ностальгия о родине есть. У вас там родные, да, то есть... Да, да, родители там живут. Ну, а как они не говорят там, Амир, мир все-таки давай... Come back. Ну, если честно, иногда да. Скучают, скучают. Ну, все-таки они думают, что мы сами уже взрослые, мы решим, как нам лучше жить. Мы и так решили пока. Нам хорошо. Ну, чтобы вам комфортно было. А некоторые украинцы говорят, нет, не треба ехать кудись. Вот, например, люди говорят, что у нас краще. Все. Я, я тоже никуда не еду. Украина красивая страна. Украинцам, яка ваша музыка наиболее до души? Вот вы же бачите реакцию, что найбільше подобается? Это вопрос, да, вот как вы говорили, да, лирическая, да, или все-таки все. Нет ли такого, что ну давайте же, арабская нам что-нибудь такое? Если честно, да, Украинцам больше нравится такая веселая музыка, тем более ориентальная, восточная, э -э, эмоция. Мы, когда играем, видим в глазах людей, что они заинтересованы. Поэтому душевные мелодии тоже нравятся, но более веселые, чтобы заводились. И опять-таки по музыке, вы только песни на персидском языке, да? То есть никаких других есть мерзавцев? به این سوال، فاکالیست باید به این سوال برداشته باشه. فعلا موزیکا فقط به زبان فارسی هست. باید به پرسیسی کم بگو در برنامهمون هست برای گروه ها چندتا چند تا از کارهای قدیمی به زبان روسی که داخل اوکراین پاپولار هستش دوستش دارن تولید بکنیم منتها با یه تنظیم جدید یه اتفاق جدید که اگر هم حالا برنامه بود قرار به اجرایی بود سعی کنیم در آهنگ ایرانی در کنار آهنگای اوکراینی استفاده کنیم یعنی بیشتر از اوکراینی استفاده کنیم در کنار دو تا آهنگ نشخ بودی یست پیسنی اوچین Допустим, ну, червону руту. Ну, а, Хотілося б Ми вирішили е, сделати нову аранжировку е, і сделати несколько треків різних варіантів, Да. Ну о, що ж, я, о, я пропоную, я пропоную зараз все-таки подивитися подивитися кліп. Да? Mm -hmm. І у мене до вас прохання. Зможете зіграти нам небудь в нашому ефірі, зашивати? Вживом? <рес> да. Вживом, Да. Я mm -hmm. скрипці можу грати. и мерзат. Людика есть с собой. Людика. И петь имеете в виду, да? Да, да. Мы да. да. Сможем? А, чуть-чуть заболит. Ну, прошу прощения. Не Ну, ничего. Но а вы играть сможем? да? Да, да, да. Все тогда. Мы на живо хотели бы это все Значит, шановные друзья, мы наградим, что в нашей студии бывается знакомство с гуртом Ападана. Мерзат Салтаниня, Тамир Фахер. А разом это гурт Ападана. Да. Мы их Ми вас нікуди не відпускаємо. Вы нам пообіцяли, да, да. значить, будемо грати. Ну, друзі знову знову музичний ексклюзив. Шановні Друзі, знову знову доброго ранку вам бажаємо. Це ранок на Алтаві, Знову ранок ексклюзив в нашому ефірі. Ми обіцяли вам, для тих, хто до нас щойно приєднався, ми обіцяли те, що наші гості, іранські музиканти, які вже стали полтавськими музикантами, гурт Ападанами, Ірзад Салтаніня, Амір Фахер. Вони нам виконують національну мелодію. Да? Я, так ми так думаю. вже почали підтанцьовувати, да. вже зарядилися під час інції. Да. <рес> так, ну що? Тому? Для вас, для да. вас, ну що, Вірочка, я тебе дуже прошу зараз, коли музиканти почнуть да, їх обійдеш, добре, да? Тут з цього боку вже станемо. Так, а ти вже відразу вирішила? Ну давай, да. Я поближче. все, давай, іди сюди. Оце ми, ми в кадрі, все нормально. Да. Ну що ж, мої друзі, отож, гурта Падана, Мекзад Салтаніння, Амір Фахер грають спеціально для вас. Дивіться, і спів... да, І можна буде аплодувати. Ну що, музика? Да? Да, музика. Поїхали. Виходьте. Браво! Браво! Дайте потисну руку. Браво! Браво, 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 а, браво, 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 так, браво! Любов, елегантність, О, пристрасть, усе воєдино, супер! Це, ні, реально, надзвичайно. Просто Дійсно. зарядили нас. Зарядили. Навіть те, що все-таки лірична така композиція була, да, але тим не менше, все одно це ми є, да, є подача, є харизма і... Є... Шановні ностальгія. друзі, шановні друзі, Ой, тільки у програмі забудні. «Ранок на бывать може відбуватися ось таке. А таке – це гурт «Ападана». Амір Салтаніні, Амір Фахер. Да. Спасибо вам большое. Спасибо да. Дякуємо і вам. Дякую